тебе еще больше 2 года? Ну вот. Все, последний заезд, крайний, во всяком случае. Потому что сильно усилился ветер, все шатается. В общем, с Богом. Сюда поднимались, страшно было. Ну, у меня, как всегда, приключения во всей красе. Поехали. Ой, ёкарный бабай, мама. Вниз лучше не смотреть, хотя стоит вам показать. Кабинка проезжающая. Вроде пока тихо. Панорама города Тбилиси. Ну вот, чуть-чуть не доехали. Ох ты. Ага. С приездом.